Бисмиллахир рахманир рахим, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля сайидина расулиллахи ва алихи ва сахбихи ва ман валя. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Милосердное сердце всегда благодарит своего Господа, и наш Господь повелел нам быть благодарными. Также посланник Аллаха, мир ему и благословение, указал нам, как благодарить Господа. Во-первых, шукр Всевышнему, а во-вторых, благодарить рабов Аллаха. Всевышний сказал, смысл: «Поминайте меня, и я буду поминать вас. Возносите мне благодарность, хвалу, и не будьте неблагодарными». Также Всевышний сказал, смысл: «О вы, которые уверовали, питайтесь дозволенными благами, которыми мы вас наделили, и благодарите Аллаха за все Его благодеяния вам, если вы только Ему поклоняетесь». В этом аяте Всевышний сделал благодарность одним из видов поклонения. Передается от сподвижника Абдуллаха ибн Ганнама аль-Баязи, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Тот, кто скажет, как встанет утром: „О Аллах, милости, оказанные этим утром мне, исходят только от Тебя, и нет у Тебя сотоварища. Только Тебе вся хвала и только Тебе вся благодарность“, то он воздаст благодарность Аллаху за этот день. А тот, кто скажет эти слова вечером, воздаст благодарность Аллаху за эту ночь. Стоит только произнести всего 2 предложения утром и вечером, тем самым ты исполняешь благодарность Аллаху. В хадисе, переданном от Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, рассказывается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Тот, кто не благодарит людей, тот не благодарит Аллаха». Нам необходимо благодарить людей за дарованные блага, поскольку это и есть благодарность Всевышнему Аллаху. Также от Анаса, да будет доволен им Аллах, передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Аллах доволен рабом, когда он восхваляет его после еды и питья», передал имам Муслим. Постоянно приучай свой язык к произнесению «Альхамдулилля», вся хвала Аллаху, и «Шукру лилля», вся благодарность Аллаху. Наш пророк, мир ему и благословение, перед приемом пищи произносил «Бисмилля» и предостерегал от его оставления. И в конце еды говорил «Альхамдулилля». Многие люди забывают это делать. Следовательно, шукр, благодарность, в действительности является причиной сохранения благоденствия. Оно является также причиной увеличения благоденствия. Всевышний Аллах сказал: «Если вы будете благодарны, то я непременно умножу вам блага и милость». Также шукр является причиной довольства Аллаха нами и приобретения любви Всевышнего. И в действительности благодарность указывает на развитие души и присутствие разума. Только разумный человек выражает благодарность к дарителю блага. Человека, который постоянно благодарит Аллаха и постоянен в этом, ты видишь всегда спокойным, любящим делать добро другим и не завидующим благам, которыми Аллах дарил других рабов. Поэтому благодарность – дело очень важное. Мы обязаны благодарить Всевышнего Аллаха днем и ночью. До следующих встреч, да сохранит вас Аллах. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.